Здравствуйте. На телеканале «Новый век» программа «Вызов 112», в студии Матвей Опросин. И сегодня мы покажем последствия крупной аварии на перекрестке проспекта Победы и улицы Минская в Казани. Я тоже не понял, почему он здесь или как оттуда он выезжал. Водитель «Мазды» при запрещенном повороте перегородил дорогу «Фольксвагену». Расскажем, какое наказание понесет 20-летний водитель БМВ, сбивший женщину на переходе и скрывшийся с места происшествия, а также подробности гибели рыбака на Каме. Брат ударил брата ножом в живот. Бывает, выпивает, но уж не так, не алкаши. И приговор предполагаемому участнику ОПГ «Калуга» Динару Мифтахову, который 11 лет находился в розыске. Ни я, ни моя жена, ни дети не заслужили пережить весь этот ад, что мы испытали за этот год. Это и не только прямо сейчас. 2 человека, мать и дочь, пассажирки такси, пострадали в результате крупной аварии на перекрестке проспекта Победы и улицы Минская в Казани. Водитель «Фольксвагена», в котором они находились, ехал прямо по проспекту Победы. Дорогу ему перегородила «Мазда», водитель которой, двигаясь в противоположном направлении, решил не доезжать до разворотной петли и в нарушении правил дорожного движения повернул налево. Одна из пассажирок такси жаловалась на боль в ноге. Было трудно ходить, но женщина могла стоять без посторонней помощи. Ее мать пострадала сильнее. До кареты скорой помощи женщину несли на носилках с различными травмами. 53-летнюю пассажирку такси госпитализировали. Ее дочери помощь оказали на месте. В госпитализации она не нуждалась. Я тоже не понял, почему он здесь или как оттуда он выезжал. Авария произошла на глазах многочисленных очевидцев. И только чудом столкнувшиеся автомобили не задели другие машины, едущие в потоке. Я на зеленый к нам ехал. Водитель такси рассказал, забрал клиентов, повез пассажирок в нужное им место. На перекрестке с улицей Минская ему горел зеленый свет. Автомобиль перегородил ему путь совершенно неожиданно. Удар был сильный, «Мазду» развернуло, «Фольксваген» отлетел в сторону, и автомобиль остановился, уперевшись в сугроб. Оба автомобиля были уже не на ходу. Возможно, и восстанавливать их уже нецелесообразно. 31-летний водитель «Мазды» признал, правила нарушил именно он. Поворачивайся. Тоже нельзя. А его не видел? Я его не видел, нет. Сам не пострадал, все? Нет. В «Мазде» кроме водителя находилась его супруга и 2 детей, один из них грудной. В столкновении они не пострадали. Вероника Гайнудинова, Дарья Кореева, «Вызов 112». Очевидцы не дали убежать с места ДТП 20-летнему водителю БМВ на перекрестке улиц Калинина и Вишневского. Они увидели, как немецкая иномарка проехала на красный сигнал светофора и сбила 68-летнюю женщину. Пенсионерка шла по пешеходному переходу, водитель не остановился и после наезда на человека пытался скрыться. Однако свидетели происшествия догнали его и удерживали до прибытия автоинспекторов. Пострадавшую госпитализировали с различными травмами. В отношении нарушителя составили несколько административных протоколов, в том числе за отсутствие документов на автомобиль. Иномарку эвакуировали на штрафстоянку, а водителю придется расстаться с правами на 1,5 года. Сегодня в мировом суде вынесли такой вердикт. К слову, это максимальный срок за оставление места ДТП. Очередная трагедия на льду в Чистопольском районе Татарстана, вблизи села Галактионово, обнаружили тело рыбака. Он ловил рыбу на реке Кама. Спасателей вызвал очевидец, который услышал крики о помощи. Правда, к моменту прибытия сотрудников МЧС на помощь уже никто не звал. На судне на воздушной подушке они отошли от берега на полкилометра. Из глубины в 12 метров извлекли тело мужчины. К слову, лед в этом месте еще не окреп. Имеется много трещин и полыньи. Толщина ледяной корки составляла всего 5 сантиметров, в то время как для зимней рыбалки необходимо как минимум 7. С начала ледостава в республике на воде погибли уже 7 человек. Ножевое ранение в пах получил 51-летний мужчина в одном из частных домов на улице Инвентарной в авиастроительном районе Казани. Сообщение о происшествии поступило в экстренные службы в 10 часов вечера. На место тут же прибыли полиция и врачи скорой помощи. После осмотра потерпевшего было принято решение о госпитализации. Ранение оказалось проникающим. Тут 2 брата и дядька живет. Соседи удивились, что в этой семье могло произойти что-то, что потребовало внимания скорой помощи и полиции. Говорят, тихая семья, люди все взрослые, ответственные, все работают. Дядьке 69 было недавно вроде, в ноябре. А им-то одному лет 50, нас небольшим одному лет
45 лет. Живут в основном втроем, но иногда в гости к старшему брату приходит женщина. Была она и этим вечером. А женщина еще одна есть. Ну, это вот, да, знакомая, кто постарше, 50, которому 50 с лишним лет. Ведут, говорят, себя тихо. Скандалов в этом доме замечено не было. Праздники, конечно, бывают, но все всегда проходило мирно. Ну, бывает, выпивает, ну уж не так, не алкаши. Уже установлено, что 56-летний мужчина взял нож и бросил его в своего 51-летнего брата. Причины сейчас выясняют следователи. В результате клинок угодил мужчине вниз живота. Его с диагнозом проникающее колото-резанное ранение срочно госпитализировали. Подозреваемого задержали и доставили в отдел полиции. По факту случившегося возбуждено уголовное дело по статье «Умышленное причинение тяжкого вреда здоровью с применением оружия». Статья предусматривает до 10 лет лишения свободы. Олег Рудинова, Дарья Кореева, вызов 112. 16 лет в колонии строгого режима проведет предполагаемый участник ОПГ «Калуга» Динар Мифтахов. Такой приговор сегодня вынес Верховный суд Татарстана. Мужчина обвиняют в бандитизме и в убийстве человека группы лиц, сопряженным с бандитизмом и с целью скрыть другое преступление. Остальные участники группировки, в том числе его непосредственные подельники, были осуждены еще в 2011 году. Динару Мифтахову тогда удалось скрыться, 11 лет он находился в розыске. Ни я, ни моя жена, ни дети не заслужили пережить весь этот ад, что мы испытали за этот год. На этом судебном заседании Динар Мифтахов уже не скрывал своего лица от телекамер. Возможно, и потому, что его увидеть и поддержать пришли около 20 человек. 2 дочери, супруга, родственники и друзья. Мифтахов признан виновным в совершении преступлений, предусмотренных частью 2 статьи 209 «Бандитизм», а также по пунктам ЖЗК, части 2 статьи 105. Это убийство, совершенное организованной группой, сопряженное с бандитизмом, с целью скрыть другое преступление. Мифтахов был осужден присяжными заседателями. Они вынесли единогласный обвинительный вердикт. Процесс рассматривался с участием присяжных заседателей. По версии следствия, подсудимый являлся участником группировки «Калуга». Она образовалась в Ахитовском районе Казани в начале 80-х на территории поселка Старая Калуга. ОПГ быстро разрослось и через несколько лет поглотило соседнюю группировку «Сквер». Они поделились на отдельные бригады. У каждой был свой лидер, между которыми была конкуренция. В какой-то момент калужские решили устранить конкурента. Избили и зарезали в заброшенном доме. А вину решили свалить на своего же товарища Игоря Селезнева, который к этому времени стал злоупотреблять наркотиками. Так, в 1999 году ими был убит один из лидеров группировки. В дальнейшем, чтобы повести следствие по ложному следу, они, в том числе и подсудимый, вывезли 40-летнего участника группировки на дачу, где планировали сделать ему смертельную дозу наркотика. Однако мужчина остался жив, после чего его задушили, а тело закопали под домом. Известно и то, что тот, кто вкалывал Селезневу наркотик, специально ввел несмертельную дозу, не хотел брать грех на душу. После этого было решено забить человека насмерть. Вещи убитого лидера группировки подкинули ему в квартиру, а затем стали распространять информацию, что именно он причастен к убийству. В этом, как полагают следователи, значимую роль сыграл и Динар Мифтахов. В прениях гособвинитель запросил Динару Мифтахову 20 лет лишения свободы в колонии строгого режима. Его правозащитники были однозначны и сказали, что состава преступлений вовсе нет, и это было бы для него слишком суровым наказанием. Сам Динар Мифтахов отреагировал так же остро и сообщил, что для него это будет билет в один конец, ведь сейчас ему уже 57 лет, и он перенес множество заболеваний. Остальные участники тех событий уже были осуждены, а Динару Мифтахову, как считают следователи, в 2012 году удалось скрыться. Его искали и в соседних странах, но нашли у себя дома в Казани. Сегодня подсудимый выступил с последним словом, был многословен. К выступлению готовился заранее. Я знаю, что у меня не осталось никакой надежды в ближайшее время отнять свои впечатления, поцеловать жену, посмотреть на прекрасных внуков, понянчиться с ними. Но я просто молюсь дожить до того дня, когда у меня появится такая возможность увидеть родителей. Дорогая Фия, жена моя, Хатун, спасибо тебе, что ты всегда рядом и что мы вместе переживаем это. Знаю, что мое лучшее решение в жизни было сделать тебе предложение, создать их взор от нас. Я всегда был и буду рядом с вами. Присяжные уже вынесли свой вердикт, признав Динара Мифтахова виновным. Суду оставалось только огласить наказание. И согласно приговору, следующие 16 лет он проведет в колонии строгого режима. Приговор вступит в законную силу через 15 дней. Нафиса Минязова, Наиля Абдуллин, вызов 112.
Это все, о чем сегодня мы успели вам рассказать. В студии был Матвей Опросин. До встречи. И не бросайте вызов судьбе, вдруг она его примет.